Amen. Ради вас видеть. Ну что ж, вижу, что пастор Боссе делает такую работу, которую я сам даже не способен делать. Все, понял. Она мне подсказывает, не только я, это вся команда пастора говорит. Команда, все вместе. Тогда низкий вам всем поклон, все вместе. Так, хочу сегодня, чтобы вы открыли вашу Библию, Евангелие к Римлянам, 8 глава, 4 по 8 стихи. К Римлянам, 8 глава, 4 по 8 стихи. Давайте с 3 стиха. К Римлянам, 8 глава, с 3 по 8 стихи. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего подобие плоти греховной, в жертву за грех, и осудил грех. Или можно другое слово, вместо слова осудить, можно говорить слово и победил грех во плоти. Потрясающая вещь. Представьте себе, Иисус победил грех во плоти. Это невероятная вещь. Представьте себе, что такое грех, слабость плоти, грех, ошибки. Все, это полно у всех нас. Мы знаем, что такое грех, сила греха. Представить себе, что можно победить грех, это фантастика, это нереально. И это то, что сделал Иисус. И это то, что его отличает от всех и всяких человеков. Иисус победил, осудил и победил грех. То, что не смог сделать закон, сделал Иисус. Но какое отношение имеет это к нам? Это мне говорит о чем-то. Что, полагаясь на Христа, Он мне дает победу над грехом. Что, живя во Христе, я одерживаю победу. Я осуждаю грех. Я одерживаю победу над грехом. Ходя, идя со Христом, Он мне дает преодолеть силу и возможность преодолевать грех. Он победил грех. Поэтому я имею победу над грехом. Он одержал победу над грехом. Потому я могу восторжествовать над ним также. Это важно. 4 стих. Победил грех во плоти, именно во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас. Вау. Чтобы в нас, чтобы и мы приобрели способность жить в правде. Потому что мы, живущие во плоти, мы живем не по плоти, но по духу. Оправдание для нас. Благодаря тому, что Иисус сделал. 5 стих. Ибо живущие по плоти, то есть имеется в виду, что когда мы приходим к Христу, мы приняли Христа в духе. Мы же его не видели, Иисуса Христа во плоти. То Иисуса видел во плоти. Никто не видел во плоти. Мы его приняли в духе, в наш дух, по духу. И это значит, что мы теперь должны жить верою по духу. Мы же не видим тоже дух. Как можно жить по духу? Верою. Что значит ходить в духе? Верою. Верою вы ходите с Иисусом. Представляете себе, что Он здесь. Верою вы живете по духу победы над грехом. Верою. Итак, 4 стих еще раз. Чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущие не по плоти, но по духу.
ибо живущие по плоти о чем помышляют? О плоском помышляют. А живущие по духу о чем? О духовном помышляют. Получается, что о чем вы думаете, так вы будете поступать. Ваши поступки – это показатель вашего мышления. То, как вы будете думать, так вы будете жить. Если вы будете думать о грехе, будете грешить. Если вы будете думать о разврате, вы будете заниматься развращением. Но если вы будете жить и думать о духовном, размышлять о благом, то вам не до греха, вы не будете грешить. Ваши мысли определяют ваши поступки. Итак, когда мы приключ к тому, чтобы победить грех и не жить по греху, следовательно, получается какой? Мыслить по духу. Мыслить правильно. То, как мы мыслим, так будем поступать. Если мы не хотим жить по плоти, мы должны мыслить по духу. Мыслить духовное, это значит думать о благом, думать о добре, думать о любви, о мире, о том, что благо, что добродетели. Филиппийцам 4:8. Филиппийцам 4:8. О том, что благо, о том, что добродетели, о том, что хвастославно. Не думай негативно, не думай о развратном. Вот это есть сила, это то, что дает нам силу жить правильно. Итак, мы приобрели у Иисуса Христа прощение греха. Он простил нам наши грехи. И как нам жить теперь? Он простил нам наши грехи, но Он сам победил грех. И воплоти доказал, что можно жить воплоти над грехом. Как Он это сделал? Он это сделал, потому что Он хранил свой разум. Он мыслил правильно. Он не размышлял о грехе, о греховном. И поэтому говорит нам, что если мы также будем жить по духу, то мы победим грех. И также всякий, кто живет не по плоти, а по духу, то есть мыслит по духовной, побеждает грех. Так что вы не сможете победить грех, если каждый день, когда вы ложитесь спать ночью, вы только думаете: о, как мне несчастный, о, я не замужем, о, я видел телевизионные передачи, порнографию видел, о, вообще, как там это делается? Вообще, а как это будет, когда я буду замужем? Или что там, какой муж будет? У вас будет проблема. Вы не можете не грешить в этом плане. Тогда у вас будет только... Вы будете срываться. Вы будете заниматься анонизмом. Или как там, по-женски. Мастурбацией вы будете заниматься. Вы будете заниматься, развратом разума. Вы не сможете избежать от этого. Не потому что дьявол такой сильный. И не потому что грех такой сильный. А потому что вы не поняли источник победы над грехом. Вы не поняли, где слабое место. Слабое место в том, чтобы не подавать мыслям греховное, войти, завладеть ваш разум. Как только что вы погружаетесь в этом, вы становитесь таким. Чтобы не грешить и не думать об этих вещах. Не грешить, значит не думать об этих вещах. Убрать это с вашей головы. То есть думать о положительном постоянно. Допустим, кто-то вас обидел, обижали вас. И вы думаете: какой он такой, как можно так со мной поступить? Я же никого не обидел, я же никому ничего не делал плохого, никогда. Я же нормально ко всем относился. Как можно со мной? И это возгревает в вас, вы знаете что? Чувство обиды, огорчение, самосожаление. И как только что вы начинаете жалеть себя, все. Получается, у вас начинается наступать депрессия, обида, а потом ненависть к другим людям. Вы грешите уже. Мысли. Мысли побуждают у нас чувства негативные и так далее. Так что Иисус победил грех. Вот ключ, главная мысль этого слова, этого местописания. Иисус победил грех. Вопрос: как Он это сделал?
он это сделал в духе. Он жил в духе. А как жить в духе? Он мыслил о духовном. Он мыслил о положительном. Он сохранил свое мышление позитивном, праведном по свете. Поэтому он смог поступать праведно. Это тяжело в наше время. И всегда тяжело. Почему? Потому что везде, куда мы ходим, есть подсказки, греховные подсказки нам. Хочешь, не хочешь. Тебя дергают. Кто-то тебя обижает, кто-то тебя ревнует, кто-то тебя, подсказывает, кто-то тебя... Разные подсказки есть греховные, которые толкают нас, чтобы делать неправильно. Хорошо, если меня обидели, как не думать плохо? Если украли мои деньги, или на работе мой работник меня ограбил, мой бухгалтер меня ограбил, или кассир меня ограбил, или продавца меня ограбил, как это не думать плохо? Как это забить об этом? Что? Ничего вообще не делать? Нет, надо сделать. Надо разбираться с случаем, не позволяя этому случаю завладеть нашей душой. Допустим, если я обнаружу, что кассир украл мое имущество, допустим, как здесь, один парень пришел в церковь, сделал вид, что он покаялся, а на самом деле он преследовал свои силы, хотел украсть здесь. И видел, где можно его, кого допускаю везде. Ага, из группы порядка допускаю везде. Записался в группу порядка. Имел доступ везде. И потом начал воровать здесь вещи и продавать. Что мы должны сделать с этим? Либо мы будем злее, обижены на него, его возненавидеть. Как можно такое позволить себе в церкви Божьей? Как можно украсть? Как это так? Но сикой, но плохой, но... И начинать, поехали. Получается, его поступок, я позволяю, чтобы его поступок возродила во мне зла. Чтобы его поступка, чтобы она диктовала мне, каким мне быть. Нет? Если я позволю этому произойти, чтобы его поступки диктовали мне, навязали мне, как мне себя вести, если его поступки диктуют мне быть агрессивной, если его поступки диктуют мне быть злой, значит, я не владею собой, я не контролирую своей жизнью. Значит, любая поступка это подобное, любой поступок также может меня злить или меня изменить. Значит, я не сам себе человек. Я не принадлежу себе в этом случае. Поэтому он украл, он обидел, но я не позволяю себе обижаться. Я владею собою. Я остаюсь самим собою. Да, неприятно, но то, что он сделал, я останавливаюсь, стоп, и анализирую ситуацию, не позволяя ситуацию войти во мне, в мою эмоцию, то есть, или мои мысли, и начинать меня манипулировать. Нет. Я говорю, что нужно делать? Так, давай. Разбираю этот случай. Виноват. Как это нужно делать? Надо его сдать в милицию. Сдаем в милицию. Сдал в милицию. Или написать заявление. Решили это дело. В милиции разбирается. Все. Забиваю об этом. Снимаю это с моей головы, с моей мысли и с моих чувств и эмоций также. Не живу дальше в этом. Когда мы вовлекаем в себя полностью, погружаем и позволяем ситуации жить в нас, тогда эти ситуации начинают контролировать нас, нами. Тогда мы становимся жертвами этих ситуаций. Тогда мы сами становимся участниками греха, мы сами даже становимся грешными. Получается, из-за того, что я не умею контролировать себя, владеть собой, я становлюсь заложником того события, что произошло. То есть я грешу из-за того, что кто-то согрешил против меня. Я теперь начинаю грешить сам.
из-за того, что кто-то сделал плохое против меня, я сам становлюсь грешником. Наоборот, получается, что теперь Бог не может наказать того человека. Или же Бог должен наказать того и меня. Потому что мы теперь оба грешны, хотя надо было только его наказать. Может, не совсем понятно. Давайте, парень, давай сюда. И девушку какую-то возьми с собой. Алло, парень, возьми кого-то девушку с собой. Я не сказал, сам побежи. Я сказал, возьми с собой. А ты не можешь жениться в этом состоянии. Потому что если ты бежишь вперед, всегда тебе разведутся с тобой. То есть, это как я. Да, сразу да. Это как я женился. И жена накрыла стол мне и пошла себе насыпать. А пока она сыпала себе, я уже половину доел. И пришла какая-то молчаливая, непонятно. Я говорю, что такое? Вроде все было только хорошо сейчас, только что. Оказывается, она думает, или она ожидала, чтобы я подождал ее, а потом, чтобы мы начали церемонию, начинать кушать вместе. Она не знает, что человек, мужчина, не с этого, не с мягкого этого кожи сделано. Не с мягкой кожи. Мужчина с праха сделан. Ему не до этого. Ему главное покушать. Я говорю, а в чем проблема? Она говорит, ты даже не можешь подождать, чтобы... Я говорю, слушай, ты же насыпила. Я думал, ты у меня готов. Я думал, все уже подготовлено. Она говорит, ты меня не любишь. Я говорю, слушай, при чем тут ты любишь? Я в шоке был. Я говорю, как можно связать? Я говорю, как можно связать то, что я начал, что я кушал, с тем, что я тебя не люблю? Она говорит, потому что... Она говорит, объясняй. И говорит, а потому что, если бы это была я сыплю себе, но тебя и жду, чтобы ты был готов. Или чтобы ты пришел. А потом, чтобы мы начали кушать. Я говорю, я даже не заметил. А? Да? Но надо сначала кушать, чтобы похвалить. А тут я еще не кушаю. Я только что начинаю кушать. Короче, с этого дня я выучил урок. Что женщины и мужчины это совсем другая натура. Разные. Мужчина, он ничего не видит плохого. А как это там плохо? Что я сделал? Ну скажи мне, что я сделал плохого? Ну что если ты не хотела, чтобы я кушал, зачем ты насыпала тогда? Но раз ты насыпала, для мужчины это значит, готов кушать. Давай, значит, начни. Оказывается, если ты любишь, надо подождать. Надо позаботиться тоже о ней. Она говорит, ты даже не спрашивала, осталось ли мне кушать или нет? Как это осталось? Ты сама готова? Да, ты даже не спрашивала, ела ли я вообще или нет. Ну, вообще осталось мне уже что-то кушать или нет? Я говорю, как это? Ты же сама готовила. Ты же сама знаешь, сколько хватит, если ты мне насыпала, значит, ты же... И себе оставил. Должна была оставить. Оказывается, она думает, чтобы я сначала был удовлетворен. Она о себе не думает сначала. Она думает обо мне, наоборот. Мужчины лишь бы поехали, короче. И я понял, что, слушай, поэтому я тебе говорю, не подождал,
Иди к матери. Говорят, что он учится. Учится, да? Молодец. Выучит урок. Хороший. Сколько бы я сам учился, книги читал. Сколько бы ты не учился, практика показывает тебе, что ты плохой студент все равно. И один наш пастор говорил, он понял, почему брак называют институт брака. Потому что сколько живи, столько и учись. Институт, это, он говорит, это такой институт, что ты никогда не выпускаешься. Не становишься выпускником никогда. Сколько ты живешь, там столько и будешь учиться. Короче, это вечный институт. Век живи, век учись. Короче, как мы туда добрались? Мы о другом отеле говорим. Давайте вернемся дальше. Как не грешить, да? Не дай Бог. С тобой это не произойдет, потому что ты хранишь себя, ты имеешь правильное мышление. Но вдруг, не дай Бог. Есть бывают такие. Вы знаете, в нашем обществе каждая третья девушка изнасилованная. Женщина. Каждая третья женщина изнасилованная. Проблема. Потому что они одеваются не как надо, призывают. И потому что одержимы мужчин полно там. И, допустим, женщину обидели, да? Изнасиловали ее. Она, скажем, либо он убежал, либо поймали, неважно, да? Она, это же самая большая обида, которая есть в жизни вообще, да? То есть, когда ты не любишь человека, а тебя заставили, то есть это очень больно. Допустим, мы с вами согласны, все согласились, что ее обидели. Он виноват, и Бог должен его наказать, и закон должен его наказать. Как она себя должна вести? Вы знаете, она понимает в разуме, все понимают, что надо отпустить, простить, забить, отпустить и не думать об этом. Но на практике не так легко это делать. Вы понимаете, да? На практике это тяжело делать. И на практике она постоянно думает о нем. Кто это за зверь? Кто это за сволочь? Кто это за то? Кто это за другой? То есть это же и проклинает. И развивает тем самым ненависть у себя. Развивает ненависть к нему. Заочно. Это же еще заочно. Его же нет, чтобы на него. Если бы он был у него дома, можно было кастрюлем отплатить. Но сковородкой можно было отплатить. Но сковородкой тут не получится, потому что его нету вообще. Теперь, получается, заочно приходится держать обиду. Это еще хуже. Когда его нет, а ты мучение, обида, ненависть. Что это дает? Она пострадала физически, пострадала морально. И теперь, вместо того, чтобы она позволила Богу отомстить за нее и полностью оплатить и по всей справедливости рассчитаться с ним так, как никто не рассчитается. И чтобы закон также с ним расправился как надо. Она этой обидой и непрощением, во-первых, попадает под рабство попадает, под цепи. Она попадает в цепях обиды, непрощение, она себя сделала заложником. Заложником, потому что теперь она думает об этом все время. Заложник. Теперь она не воспринимает мужчин. Заложник. Теперь она плачет все время. Заложник. Проклинает. Мало того, что заложником. Следующий. Она еще и становится грешницей. Виноватой.
Потому что неважно, тебя обидели, или ты сам, или ты кого-то обидел. Если ты проклинаешь, если ты делаешь, из тебя выходит зла, ты сам уже грешишь. Получается, что он грешник, Бог его посылает в ад за его грех, то ему приходится также и тебя. Хотя ему жалко за тебя, ему хочет, он его наказывает за твой грех. Но из-за того, что твоя реакция неправильна, ему приходится и тебя взять тот же самый ад, что он. И приходится послать. Только потому, что ты неправильно среагировала на то, что тебя обидели. Откуда все это приходит? Мысли. Как это так? Почему я? Как это так? Как это так? Почему я? А как это так? Мысли. Эти мысли определяют наши поступки, и которые, если неправильные поступки, мы становимся такой же грешный, как он. И ад, наказание и последствия за этот грех, который он должен принести, и он несет его последствия, и я, который вроде бы, обидчик, обиженный, становлюсь и начинаю нести такое же наказание, как обидчик. Но я вам еще больше чего скажу. Это перед Богом такое же наказание. А по закону, если его поймали, он отбил свой срок. И даже иногда, после того, как тот уже отбил свой срок, уже живет своей жизнью, уже наслаждается жизнью, она из-за своей же реакции и поступков, и неправильной реакции продолжает мучиться. Но мало того, что она продолжает мучиться в этом рабстве, когда тот уже вообще забыл, что он кого-то обидел. Мало того, что она продолжает мучиться за это. Она через 20 лет или 15 лет начинает или в старости начинает по-настоящему теперь пожинать плоды тех обид. Потому что последствия обиды язва появляется. Рак желудка. Или болезни какие-то еще. Но последствия эти все ненависти, проклятия начинают возвращаться. Не проклинайте, чтобы вы не были проклинаемы. Не проклинайте. Это уже получается, ты обижена, тебя обидели. Из-за неправильно. Вот почему все наши больницы наполнены людьми. Вот почему все наши психбольницы Павлова наполнены людьми. Не потому, что все сами плохие, а потому, что их обидели в свое время, и в свое время мы не смогли, нас не учили, как нужно реагировать. Вот почему Иисус говорит, если кто-то вас обидел, что-то простите. Он говорит, прощайте нас грехи наши, как мы опускаем должника нашим. То есть, прощай, и ты будешь прощен. Потому что если ты не простишь, ты же его не мучаешь этим, ты себя мучаешь. И больше последствий идет на это непрощение, чем ту обиду, которую тебе нанесли. Другой пример. Это было не один раз, не два раза, не три раза. Часто у нас возникает такой вопрос. И не только у нас. Когда жена обнаруживает, что какой-то год или какие-то сколько-то лет, оказывается, муж изменял. А потом он теперь уже просит прощения, да? Знакомый сценарий, да? Начинает просить прощения. Извини, но я больше не буду, да. Я раскаялся, я уже порвал отношения с ним. Бывает так, что некоторые не извиняются, они уходят в другой. Хорошо? Окей? Это одно случай. Другой случай, когда он просит прощения и хочет остаться с ней. И в том или в другом случае такие же проблемы. Какие?
Слушайте себя. И, наверное, вам тоже знакомы. И женщина начинает попадать в такую дилемму, что не может простить. Она говорит, но как это так? Она начинает думать, как это так? Ты называть место. Ты же сказал, что ты меня любишь. Мы же с тобой в молодости прошли. Мы же с тобой ты учился в университете, а я работал, заботился о детьми. И я думал, что ты закончишь, а потом будем жить своей жизнью. Мысли. Что будем воспитывать детей вместе, что мы будем мысли. Как это так ты мог быть на это? Теперь, когда мы как раз должны начинать жить нашу жизнь, а вот я такой узнаю, как это ты такой, она уже умоляет, прости. Когда не слушает, вы знаете, что я обнаруживал происходит? Не он начинает заболевать за последствия его грехи. Подумайте, кто начинает болеть? Она начинает болеть. Я в шоке. Я сколько раз это видел. Что слушай, вроде бы это он плохой, это он согрешил. И слушай, начинает болеть не он. Потому что он это сделал, загрешил и забил. И ушел дальше. Поэтому и просит прощения сейчас. А она, которая при этом даже не согрешила, всегда была порядочная, нормально. Но потому что они мысли развиваются, не может это отпустить. Представьте себе, она могла бы не болеть, если бы она вообще не знала об этом. Могла бы не узнать об этом. Могла бы также радоваться жизни. Но только узнала, так и мысли. И от мысли я видел столько. Наверное, минимум 3 случая, такие, которые я лично знаю. Когда в одном случае муж ушел, она начала, как это муж бросил. Через год или 2-3 года у нее рак появляется в груди. Другая случай. Муж не бросил. Муж остался. Она говорит, я уже его простил. Мы работали. Сначала хотела выпрыгнуть с балкона. Целый год прыгала. Надо было ловить и так далее. Слушай, что с тобой случилось? Ты же не ты же, я не знаю. То есть, успокойся. Человек уже на полу валяется. Говорю, слушай, прости. Она не может. Потому что мысли. Через год или 2 рак в обоих груди. Проблема. Другая психушку. Проблема. Столько таких ситуаций. Потому что человек живет мыслей. Мысли ваши определяют все, что потом происходит с вами, с вашим телом и так далее. Мысли определяют на ваши поступки. Мысли потом влияют на ваши... Забудьте это. Иисус говорит, простите, значит можно простить. Получается, что теперь кто страдает за этот грех? Не он, она. Кто мучится? Не тот, кто сделал, а то, потому что реакция тоже грех может быть, греховная может быть реакция. Реакция тоже может быть греховная. Поэтому, слушайте, давайте я вас раз и навсегда огорчу сейчас. Да, послушайте, я хочу вас огорчать, чтобы вы уже заранее знали, что истину. Давайте я вам скажу, что вас будут огорчать. Это одно. Второе. Вас еще не обидели, будут обижать. Однозначно. Чтобы вы знали. Вас еще не обидели. Хотите расстроиться? Давайте расстройтесь сейчас. Вас будут обижать. Но что сильнее
Shem Abide. Shosine. Maya reakse. Как я среагирую на ту обиду? Как я, смогу ли я выбросить это в своей голове? Смогу ли я перестать думать об этом? Поставить это за собой? Но поставить это под своими ногами? Идти дальше по своей жизни? Строить позитивную жизнь? Позитивные реакции? Позитивные дела? Или буду жить в этом обиде? Если вы принимаете решение не простить, жить в обиде, последствия будут не у того, кто вас обидел. Это у вас обиженного. Но если вы примите решение отпустить, благословить и радоваться жизнью, так вы будете сохранены, а он будет тогда нести, он тогда в этом случае будет полностью нести ответственность и наказание за свой грех. И в одиночку тоже. А то мужчина, Джонни говорит, я больше его не хочу видеть. Я больше его не хочу видеть на земле. Я больше его не видеть. Я его не прощу. Молодец. Ты его, молодец, давайте. Ты его направил в ад и самой веревкой собой затащила, сама себе затащила. Ты направила себе в ад, и того человека, кого ты не хочешь видеть, в аду вечности вы там будете соседами. Вы будете так видеть друг друга, что ой-ой-ой. Если ты его не хочешь видеть, пусть он идет себе в ад, а вы очиститесь, чтобы идти в Царство Небесное. Тогда вы его точно не будете видеть. Простите, отпустите, отдайте и забудьте за него. Знаете, я... хорошо, все. Возьми опять, чтобы... К римлянам опять. К римлянам, 8 глава, 4 стиха. Чтобы оправдание закона исполнилось в нас, Иисус победил закон, Иисус победил грех во плоти, чтобы его оправдание стало наше. Живущий по плоти, не по плоти, но по духу. Что значит живущий не по плоти? Вот когда вы думаете об этом, да? Об этом обиде и так далее. Это значит, вы живете где? По плоти, вы живете по плоти. Но когда вы забиваете и начинаете принимать решение, думать о положительном и так далее, тогда вы живете по духу. Итак, оправдание Иисуса принадлежит только живущей по... Не слышу. Чтобы оправдание его, чтобы его оправдание стало наше, чтобы оправдание от греха и так далее стало наше, только живущим по духу, а не по плоти. Если мы приходим к Иисусу, получаем прощение греха, и мы продолжаем жить по плоти, оправдание Иисуса не срабатывается. Иисус тебя прощает, но если ты продолжаешь жить по греху, это оправдание отменяется. Оно не срабатывает на твой адрес. Чтобы оправдание Иисуса сработало, нам надо принять оправдание это и теперь укрепить, подтвердить это оправдание нашим образом жизни. А как это жить постоянно правильно? Сохраните в свои мысли. Мысли должны быть направлены к чистым вещам. Все, что чистое, все, что благое, все, что благополучное, все то, что благословленное. Тогда, когда ваши мысли будут правильны, тогда ваши поступки тоже будут правильны. Живущие не по плоти, а по духу. Все, что Иисус делал, выгодно для тех, кто живут не по плоти, а по духу. 5 стих. Ибо живущий по плоти, о плоском помышляет. Вот что характеризует живущий по плоти.
они помышляют, мысли их определяют, где они живут. Где вы живете, зависит от того, как вы думаете. Не всегда, как вы говорите, потому что иногда верующие научились молчать, когда надо. Но думать, вы думаете постоянно вот то, о чем вы думаете, то, о чем преимущественно обладает вами, то определяет ваши. Поэтому, когда плохие мысли приходят, что вам надо делать? Противостать этим мыслям. Свергать, не спровергать эти мысли. Не спровергать духи, не спровергать во имя Иисуса. И поставь под ноги себе, под ноги Иисуса. Не спровергайте эти мысли. Не спровергайте. Когда вы будете это делать 20 раз подряд, или 2 раза подряд, или 7 раз подряд, эта мысль больше отойдет так от вас, что не подойдет больше. Надо научиться не спровергать мысли, которые не соответствуют. Но не соответствуют с праведностью и правильные вещи. Ибо живущие по плоти о плоском помышляют, а живущие по духу о духовном. Вы знаете, сегодня ночью я не хочу спросить, чтобы никого не заставить краснеть, да? Но сегодня ночью Бог мне показал картины. Я вижу такие люди, члены нашей церкви. Я в этом сне узнаю, что они члены нашей церкви, и знаю, что они ходят в церковь. Но в этом сне я вижу, что они живут. Кто живет не расписанный, кто живет другой женщиной. И они мне говорят в этом сне, что было время, когда мы перестали грешить вот так. Но потом мы сорвались, потом у нас нет силы, не хватает, мы не знаем. Ну, вот так мне пытаются говорить, что мы не хотим так жить, но вот не получается жить правильно. Вот во сне, вот сегодня. И оттуда я понял, о чем проповедовать. Я понял, что Бог мне говорит проповедовать об этом. То есть они говорят, мы не хотим жить неправильно, но вот не получается. Встречаются, гуляют, то есть чуть-чуть, как-то, не знаю, разные, срываются. Мысли определяют. Определите себя, вы подчеркните, где свои слабые стороны. Если вы знаете свои слабые стороны, держите подальше от этой слабости. Определите, вот 1, 2, вот эти моменты, мои слабые моменты. Значит, держите подальше от него. Сохраните себе, убегайте, чтобы не были подсказки, чтобы вас не толкало ничего к этому греху в этом плане. Итак, 5 стих. Ибо живущие по плоти о плоском помышляют. То есть, то, как человек мыслит, так он и поступает. А живущий по духу, о чем помышляет? О духовном. Поэтому он и живет по духу. А если он живет по духу, значит он не грешит, он радуется жизни. Часто ко мне люди подходят и говорят, пастор, как это так? Вы постоянно энергичны, постоянно позитивны, постоянно веселы, постоянно. Откуда у вас энергия? Во многом зависит от того, о чем ты помышляешь. Живи о позитиве, живи о будущем, живи о... Вы знаете, как я себе помогаю? Я имею правильные мечты. Я думаю, я живу постоянно в будущем. У меня планы грандиозные. Вот, допустим, я живу тем, что 5 миллионов точно придет к Иисусу в Украине. И я планирую постоянно, какими действиями, какими планами еще. Потом я думаю по поводу мира. Надо насаждать, надо построить другой тип церкви по всему миру. Надо людей поднимать, которые любят Бога, которые будут завоевать мир. И я думаю постоянно. Проекты. Надо поднимать богатых людей в церкви, которые могут финансировать Евангелие и так далее. Клуб 1000 или что-то Бог говорит. Проектами живу. Дети, семье, проекты положительные на будущее. Жизни, на будущее. Самые близкие, я думаю, то есть постоянно. Год, 2, 10 лет вперед, 20 лет вперед, 15 лет вперед. Проектами. Лечу.
и когда ты занят, не только физически делами бегаешь туда-сюда, нет. Когда ты занят вот здесь, мысли, эти плохие мысли, они никогда, им нету места. Конечно, я заметил тоже, что когда вы расслабляетесь, ты не можешь все время думать только об этом. А тогда получается, что ты постоянно работаешь. И из-за того, что не получается работать все время, тебе надо расслабиться также, отдохнуть время. Вот именно так больше всего дьявол достает. Но чтобы дьявол вот так не доставал, когда вы расслабляетесь, не надо попадать по ситуации, которые фиксируются у вас. Потому что когда вы расслабляетесь, то, что зафиксировано, то, что запомнилось, это то, что начинает всплываться. Начинает всплываться то ситуации, какие-то сюжеты, разные сюжеты. Поэтому лучше, когда вы нормальны, когда вы по своей жизни, лучше избежать те сюжеты, которые могут всплываться негативно. Вы понимаете, что я говорю? Допустим, если вы смотрели по телевизору и сексуальные сцены появляются, лучше не смотреть, потому что вы говорите, я смотрю сейчас, пока ничего не действует, да? Хорошо, что не действует. А я вам скажу, когда будет действовать. Это будет действовать, когда надо. Когда вы расслабились, когда вы не об этом, вы вообще об этом не думаете. Раз! Привет! Вот чтобы этого не было. Поэтому мы избегаем вот такие моменты, чтобы когда уже что-то появляется, когда это самое, когда ты расслаблен и что-то, ты можешь свободно думать, ты можешь думать о позитивном, о светлом и так далее. Понятно, нет или не совсем? То, как мы думаем, важно, друзья. 6 стих. Помышления плоские — суть смерть. К чему приводит такие помышления? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Это для тех, которые задают вопрос. А как это так? Она обижена. Это ее обижали. Неужели то, что она только так думала? Из-за этого она может попасть в ад? Помышления плоские приводит только к одному исходу. К чему? Смерть. Это к смерти моральной. Когда смерть моральная наступает, тогда депрессия наступает. Но иногда на этом не останавливается такие помышления. Это помышление идет дальше. Она может принести смерть духовной. Тогда не хочется ни молиться, ничего, контакт с Богом оборван. Но, к сожалению, зачастую иногда такие помышления не останавливаются только на духовной смерти. Иногда это тоже приводит к физической смерти. Физической смерти. Потом люди начинают болеть, потом умирают. Только потому, что мысли не на том месте. Вы слышите меня, да? Поэтому будьте христианами, будьте позитивными. Давайте откроем вообще Филиппийцам. 4 глава. Филиппийцам 4, 8. Вот тут Библия говорит нам, Павел говорит нам, о чем лучше нам думать, чтобы не думать о плоском. О чем нам лучше размышлять, чтобы освободиться от греха. Он говорит, 8 стих, наконец, братья мои, что только истина, что честно. Вот думайте, то, что вы думаете, это об этом честно. Если то, о чем вы думаете, оно честное, тогда вы никогда не будете пойманы в воровстве. Вы никогда не будете пойманы в обмане. Никогда не будете пойманы в какие-то нечестные дела. То, что вы думаете, это об этом истина. Если истина всегда освобождает. Тогда у вас свобода, радость. Никогда не будете в депрессии. То, что вы думаете, всегда подумайте, это честно.
Если вы постоянно думаете, какой я хороший, это нечестно. Потому что это возбуждает в вас гордость, самонадеянность, самосожаление. Невыгодно. Невыгодно. Честно. Нечестно так думать. Что справедливо, как вы думаете, то, что я думаю, об этом, она справедлива в отношении, потому что кто-то мне говорит, а я его люблю, а кто он? Давай женись, если ты его любишь. Но он же женат. Но он не любит эту женщину. Они просто ради детей живут вместе. Он ее не любит. Это просто, ну, потому что он не хочет. Пускай разводится. Не может разводиться. Ну, как это вам сказать? Ну, они привычка. Они уже не живут давно вместе. Вы что, первый раз слышите такую историю? Каждый мужчина, вы что, он скажет вам, что он живет, а потом вас любит. Никогда в жизни вам не скажет, что он живет, и потом вас любит. Конечно, скажет вам, что давно уже лет 20 не живут вместе. Они просто, ну, только по квартире. Это дьявол так обманывает. Итак, это несправедливо. Если он женат, значит несправедливо о нем думать. Что только справедливо? Что только чисто? Чисто думать об этих порнографии, об этих мужчинах, об сексе. Нечисто, это нечисто. Чисто ли думать, любезно ли то, о чем вы думаете? Она любезна? Она делает вас добрее. Она делает вас шире. Да, можно об этом думать. Если это вас ожесточает, это вас завидует, делает вас завидовать, то, может, не надо. Что любезно, что достославно. Это похвала, то, что вы думаете. Принесет хвалу вам от Бога. Думайте об этом. Она любезна. Она любезна к другому человеку. Не только полезна тебе, а любезна ли в отношении к другому? Если не любезна в отношении к другому, значит не надо думать об этом. Давайте, что мы сделаем. Я даю вам такое домашнее задание. Давайте мы выпишем эти все слова и повесим у себя на дом. Фарес или Святая Звезда. Сделайте такой плакат нам, So, думайте только о том, что честно, что это самое, и будем покупать. Я сам куплю первый. Только об этом думайте. Правильно говорю? Нужно. Вот нам надо практиковать, думать именно о таких вещах. Теперь вернитесь, пожалуйста, к Римлянам. Вернитесь к Римлянам, 8 глава. Значит, дальше. Кто-нибудь со мной? А к Римлянам вернулись? 6 стих. Давайте мы все будем вместе читать. 1, 2, 3. Помышления плотские, суд, смерть, а помышления духовные, жизнь и... Помышления плотские к чему приводит? А помышления духовные к чему? Вот ключ, когда люди задают вопрос. А почему у вас никогда не бывает плохое настроение? Как только что я вижу человека, у кого никогда не бывает плохое настроение, я знаю, что он человек, который здравые мысли хранит. Человек, который всегда жизнерадостный, можно видеть, что это человек, который хранит себе здравом мысли. Помышления духовные к чему приводят? Жизнь и... Скажите еще раз. Жизнь и... Не слышу. Кто из вас хочет иметь жизнь? Кто из вас хочет иметь мир? Теперь слушайте меня. Вы будете иметь мир не потому, что вы ходите в церковь. А вы будете иметь мир, потому что то, что вы слышите в церкви, вы делаете. Вы будете иметь жизнь не потому, что вы верующие, а потому что то, что Бог учит, вы практикуете.
принципы работают. Люди могут ходить в эту же церковь и страдать от тех же вещей, которые любой человек в мире страдает. Почему? Пока ты не будешь практиковать и жить по этим же истинам, тебе ничего не поможет. Человек может быть верующий до костей, что он молится, только и молитвой занимается. Пока не начнет делать то, что Бог говорит, он будет страдать от тех же последствий, что все в мире. Помышления плоские к чему приводят? Смерти. Моральному. Так, духовному. Физическому. А помышления духовные к чему приводят? Жизнь. Жизнь. Что такое жизнь? Светущий все время. Светущий. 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 Никого не подозревает, никого не завидует, никому не завидует, никого не подозревает, никого ни о чем не вспоминает, никакие эти самые. Жизнь, светущая жизнь. И мир. Все это от одного зависит. Помышление. Если есть люди в зале, я заканчиваю. 9 стих. Если есть люди в зале, которые хотели бы эти свидетельства подтвердить либо печатными историями, печатными какими-то сведениями твоей жизни, или наоборот, хорошие свидетельства, примерами, плохими или хорошими примерами, подойдите, именно по слову. По слову. 7 стих. Потому что плоские помышления суть вражда против Бога. Что еще делает плоские помышления? Не слышу вас. Плоские помышления враждуют против Бога. Враждуют против Бога. Вот почему этот человек не может идти в рай. Мысли ваши влияют на вас. Влияют на ваши отношения с Богом. Плоские помышления вражда против Бога. Я раньше всегда думал, самое главное, что я это не сделал. А мысли не важно. Нет. Мысли враждуют против Бога, если они плоские. Значит, надо контролировать себя, надо обуздать себя на уровне мысли. Именно мысли. С мыслями надо начинать. Враждует против Бога, ибо закону Божию не покараются, да и не могут. Пока ты мыслишь, ты не сможешь. Захочешь жить правильно, не сможешь. Не могут. 8 стих. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Серьезная вещь. Но вы не по плоти живете, а по духу. Если только Дух Божий живет в вас, если же тот Духа Христова не имеет, тот и не его. Если вы не живете по духу, вы не имеете размышления духовные, то вы не его. Давайте преклоним голову. Будем просить, чтобы Бог помог нам иметь правильное помышление, чтобы мы могли быть его. Попросим Бога, чтобы Он помог нам очиститься, быть правильными в своих мыслях. Попросите, чтобы кровь Иисуса очистила вас от все эти мысли, все воспоминания ужасные.
Пусть кровь, поставьте его под кровью. Замойтесь кровью Иисуса. Очистите его. Очистите свой разум. И противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Научитесь снимать, противостоять этим мыслям. Ставить его под ногами Иисуса. Вот как одерживать победу над беззаконием. Давайте послушаем свидетельство, а потом я помолюсь за вас. Добрый вечер. Пастор, это действительно очень важно, то, о чем вы говорили, потому что дьявол ворует этот мир, ворует эту жизнь, и люди попадают в капкан. Но я сейчас хочу засвидетельствовать о той ситуации, когда человек живет по духу. То, что пастор говорит, это последствия жизнь и мир. И 2 недели назад мы ездили в Харьковскую область, нас пригласили, мы проповедовали, и была такая ситуация. Вы знаете этого православного священника, молодого парня, это отец Сергий, реформатор. Но только не наш отец Сергий, а вы знаете, он был ослеп, и потом Бог восстановил его зрение. Вы, наверное, он сказал, что он вас знает. Так вот, что произошло? Он должен был приехать и засвидетельствовать в церкви. Мы позвонили, он говорит, да, я выезжаю, там на электричке, ждите меня. Мы ждем его, нету. Ну что такое? Звоним, не можем к нему дозвониться. И уже прошло несколько часов, уже все. Мы дозвонились к нему, он находится в больнице. Что произошло? Он стоял на остановке, но он был без рясы. И стоял, ждал транспорта, размышлял о Боге. К нему подлетело 2 человека и нож в сердце всадили ему. И он говорит, потому что мы потом поехали вечером его проведать, он говорит, я никогда в жизни не брал блокнот и не ложил его в сторону сердца, в карманчик в этот, никогда. Но в это время, говорит, я стоял, записывал, что мне Бог говорил, и я положил его в карманчик. И когда, вы представляете, какой был удар, потому что насквозь это записная книжка, и ему наложили 4 шва, к сердцу не дошло. Но в этот момент он говорит, когда он всадил нож, говорит, и у меня течет кровь, а я говорю, а здесь Иисус. Один убежал, а второй начал плакать. И говорит, я хочу познать этого Иисуса. Wow. Послушайте, да, он начал бегать за ним, и мы поехали, его проведали. И вы знаете, он после того, как ему наложили эти швы, что такое жить по духу? Наложили швы, он встал и пошел молиться, у женщины рак, он пошел за нее молиться. Это жить по духу. О какой обиде говорить? Это просто... Спасибо вам большое. Спасибо, что так конкретно, четко. Вы знаете, я прошла в христианстве нелегкую жизнь и именно училась прощению. И однажды на женском служении проповедовала «Обучись искусству прощать». Это моя жизнь, которую я училась. И женщина с Германии, она на 10-й годовщине, она немка, которая жила в России, потом там, она взяла кассету. И вы знаете, я была 3 недели там, я только приехала. И я хочу сказать, я учила ее то, о чем я сама прошла. И она простила своего мужа, она простила своих пастырей, которые... И у нее сыну 23 числа решался вопрос о том, делать ли операцию на сердце. И вы знаете, она позвонила мне и сказала, слушай, ты стоишь или сидишь? Говорит, Владика, в сердце нету дырки, операции не будут делать. Послушайте, это слава Божья. Когда прощение, тогда жизнь и мир. Брат, которому 65 лет, он с 11 лет с Господом, он не мог простить людей, которые обидели его духовные. И он молился, простили, послушайте, его Бог восстановил. Поэтому я хочу поблагодарить еще и вас, пастырь, за то, что вы воспитываете сыновей. И я действительно принимаю это отцовство. И я действительно вижу, как рука Господня, которая на пастыре Сандея, она на церкви. И я хочу принести жертву благодарения Господу за то, что Он так могущественно мог использовать служение в Германии. Я вообще ни разу нигде не была за границей. Мы 2 года с ней только созванивались и говорили. Но это все Бог. Прощающее сердце. Спасибо Богу. Добрый вечер. Я хочу сказать о прощении своем. Когда я осталась
в 2001 году с сыном без квартиры. Мне очень тяжело. Это тоже сестра во Христе, но не с нашей церкви. И я ее постоянно вижу. Уже на протяжении 5 лет я разговариваю с ней. Вот. Но она меня как-то боится все равно. Я ей говорила: Марина, берись за ум. Вот. Кроме меня, я уже знаю, что она очень дальше идет, все дальше двигает ее сатана. Она все больше и больше людей оставляет на улице. Я ей сказала: Марина... О чем свидетельство-то? Ну, свидетельство о том, что я простила. Вот. Но не похоже, по-вашему. А? Не похоже? Почему? Я просто волнуюсь. Я ее простила уже, пастор, да, простила. Просто я сильно волнуюсь. Потому что когда вы простили, так об этом не хочется так раз говорить. Нет. Описывать, расписывать, сколько еще людей она обманет. Нет, просто я знаю, что она еще много людей бросила. Но какая ваша проблема? Она еще сколько людей бросила. Это ее. Ну, понятно, да, я поняла. Но я ее простила, я на нее зла не держу на нее. Да. Просто вспоминать неприятно. Я вітаю вас, церква, я вас дуже люблю усіх. І у мене у житті дуже багато проблем, і зараз ви теж. Але хочу сказати так, що ці дійсності мислі, ті, які пастирі говорять, вони буває другий раз, що насідають. І наскільки і днем, і ночі вони так насідають, що просто невозможно. І от Господь мені показує: Катя, що ти робиш? Ти прости, просто прости. Просто прости. І я сказала: Господь, це не твої мислі, а це сатани мислі. Відійдіть від мене, геть ці мислі. Бо Господь дає любов і дає прощення. І я повинна любити і прощати тих людей, які обіжають мене. І я вдячна в дійсності пастирю за те, що він настільки з любов'ю так розказує і учить нас, що я дякую і цій церкві через те, що я попала сюди. Я тут недавно, десь із рік уже. Але я вдячна цій церкві, що я по-другому стала дивитися просто на життя. Я вдячна вам, пастир. Поздравляем вас. Спасибо. Но я вам скажу, что... Я хочу вам сказать, что вот это сражение по поводу мысли, это сражение на все житие. Да, все життя. Все житие. Поэтому вам надо продолжать это, побеждать и вести эту борьбу. Возьмите книги, возьмите Слово Божие, и возьмите это Филиппийцам 4:8. И размышляйте только о том, что благо, что добро, что добродетель и так далее. Все. Спасибо. Пастор, можно я? Свидетельство тоже. Будьте благословенны. Хотел бы тоже кратко рассказать историю о том, как я воевал с мыслями обиды. Вы знаете, как служитель мы сталкиваемся с какими-то внутренними проблемами. Можно очень-очень много в церкви. Можно обидеться на людей и даже на пастора. И я как-то допустил какие-то обиды и непонимания. И это очень-очень сильно начало давить меня и приносить в мою жизнь несвободу. Я обратился к Слову Божьему, в котором написано притчи, что долготерпеливый лучше храброго и владеющий собой лучше завоевателя города. И я взял это слово, стал на него и провозгласил свою жизнь. И я стал свободен от обид. И теперь я спокойно могу и прощать, и также не обижаться на других людей. Что еще мне помогает? Это служение в церкви. Я 7 лет уже в Боге, и уже 5 лет, потому что первых 2 года не было такого конкретного наставника, я ни разу не грешил так, что подпасть, упасть, куда-то уйти, потому что мои мысли, они всегда заняты служением в церкви и служением Богу. Так что я приглашаю вас служить в церкви, служить на домашних группах и помогать своему пастору. Спасибо. Аминь. Давайте встанем. Положите одну руку на себя, вторую к Богу. Кто действительно желает, чтобы Бог ему дал победу в мыслях. У меня есть кассеты, много кассет, как одерживать победу. Сборник даже есть, над искушениями и похотью.
Исцели сборник, как одерживая победу над искушением и похоти. Возьмите его обязательно. Господи, в имя Иисуса, вооружи Твоих детей. Дай, чтобы они ходили в этой истине. Дай, Господь, победу в мыслях, в разуме. Дай победу повседневно в своей жизни. Всякие атаки, всякие обвинения, всякие плохие и плоские помышления мы покрываем кровью Иисуса, аннулируем и снимаем и постанавливаем Божью защиту. И чтобы народ Твой начал ходить в свободе и в благодати Твоей. Во имя Иисуса, благослови нас на этой неделе. Благослови все наши дела, все наши предприятия, все, к чему мы приступим делать, Господь, на этой неделе. Дай, Господь, чтобы Твое благословение сопровождало и подтвердило их. Мы благодарим Тебя, Боже, что Ты это сделаешь. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Все, благословляем вас.